Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Здравствуй, YouTube. Сегодня я буду готовить тушеную картошку с консервированной фасолью. Это отличное блюдо для семейного ужина, а также для постного меню. Луковицу нарезаем произвольно, как вам нравится. Я нарезаю на дольки, а потом их разрезаю пополам. У меня две луковицы среднего размера. Перец любой болгарский сладкий любого цвета, также нарезаем на дольки. Сковородку немного оливкового масла. Добавляем лук и перец все вместе и обжариваем 5-7 минут на медленном огне. Нам нужно, чтобы они слегка протушились. Тем временем картофель нарезаем на небольшие кубики. Пожалуйста, выберите картофель, который не будет развариваться. Это очень важно. У меня 3-4 картофелины среднего размера. Добавляем картофель к луку и к перцу. Обжариваем буквально 2-3 минуты. Соль. Черный молотый перец. По вкусу. Перемешиваем. Добавляем воду, чтобы она покрыла полностью картофель. и тушим примерно 5-7 минут. Все, конечно, зависит от сорта картофеля. Накрываем крышкой. Баклажаны. У меня розовые баклажаны, они маленькие, примерно такого размера. Я возьму 5-6 штук, нарежу их на кружки. Немного присолю, чтобы они не потемнели, и добавлю к нашим овощам. И все обжарим примерно 10 минут. Консервированная фасоль банка 400 грамм. Я ее промыла. Вы можете использовать сухую фасоль, предварительно ее отварив. Добавляем к нашей картошке и овощам. У меня зелень. У меня традиционно петрушка и кинза. Мне кажется, что это самое то, что надо. Я ее не режу, я вот просто так рву руками. Если вам понравился рецепт, пожалуйста, ставьте лайк, подписывайтесь и не забывайте делиться с друзьями. Всем приятного аппетита и до новых встреч.